Я с таким большим ртом пришел, чтобы больше захватить власть. Ну этих партий регионов. Зисты. Я, я вообще-то не, короче, садист. Но я просто их нежно, ласково, удивительно приглашу за собой. Вы знаете куда? Да. Вы знаете куда я их приглашу? Куда? Ну за собой. Вы что не поняли? А, так, научно-популярно на пальцах. Объясняю. Крик 5. Их последний крик. Главное роли. В главных ролях Янукович, Азаров, Тыгибка и другие лица с партии регионов. Это их последний крик. Премьера, скоро смотрите. Фильм ужасов. Триллер. Апокалипсис, конец света, 28 октября, выборы до Верховной Рады Украины. Я только знаю двух людей, которым годило, Киселева и Шустеру. Зарплата в 10 раз увеличилась после того, как они перешли на один из интерэкран и на этот э, УТ-1. В 10 раз только им увеличилась лучшая жизнь, а нам только ухудшилась в 10 раз. Дум людям в Украине. Но я же не говорю про власть, я про оппозицию говорю. А власть она всегда жирует, шикует. Вы сами знаете, когда Янукович выступал перед народом, что он первым сказал? Что наша жизнь? Игра. А что ваша жизнь? Фигня. Да. С нами Бог. Мы победим. Победа будет за нами. И их поменяют местами. Януковича и Тимошенко. Видел фильм? Их поменяли местами. Жду, ждет, ждет это время. Вот-вот подойдет. Режиссер этого фильма украинский народ. Место действия Украина. Билеты бесплатные. Приходите и участвуйте. Ребята, 28 октября выборы до Верховной Рады. Приходите и участвуйте. Билеты и участие бесплатные. Все зависит от вас. Чем больше у нас будет, придем, тем меньше будет, короче, произвола, тем больше будет демократии.